Я тогда служил, был полковником, я не родился генералом, я был курсантом, лейтенантом, капитаном. И потихоньку дорос до генерала. В то время я был полковник, заместитель начальника Организационного мобилизационного управления ставки войск западного направления в городе Кишиневе. В 6 утра оперативный дежурный доложил начальнику штаба, что в Чернобыле что-то случилось. К обеду стало ясно, что там пожар горит. Танцы 80 на 80. Она 20 метров землю закопана и 80 метров наверху. А всего 100 метров высоты. И верхняя часть 20 метров была снесена. А сам, сам реактор находился где-то на высоте 20 метров земли, земле. Ну, может 15 метров в год уровня земли. И под ним была пустота. На, таком, на такой перекладине самоуправление этим станцией тоже было под, под этим под самим котлом. Оно, кстати, не пострадало. Две причины. Причина – это недоработка техническая и вторая – человеческий фактор. На станции проводилось технические испытания, плановые, которые должны были проводиться. Это была пятница, в 10 часов утра они начали это испытание по плану. А испытание заключалось, надо было остановить реактор. И в ходе остановки проверить там определенные параметры. Начал восстанавливать этот реактор, пройдя 2-3 часа, диспетчер с Киева сказал, хлопцы, не, не останавливайте, у нас не хватает энергии. Начнете позже делать, ночью, когда заводы станут в пятницу работать, то вы это... И реактор этот, эту программу прекратили дальше делать. Запустили реактор опять. Он начал работать, но неустойчиво. Это была ошибка первая. Не надо было вмешиваться. Час ночи пошли по второму кругу. Включили ее, начали этот эксперимент. Но в это время уже эксперимент не пошел. Предохранитель. А там было примерно 12 предохранителей автоматически. Если нет этого параметра, то он дальше не идет. И вот вторая ошибка, персонала, они один предохранитель выдернули руками, то есть, чтобы реактор все-таки начал снижать температуру. И вот после этого, как сняли этот реактор, он быстро нагрелся. Внутри этого котла эти твелы выделяют нейтроны, а там батареи с водой, нагревается вода, а пар дальше крутит турбину. Вот эта вода стала, вот так обычная температура воды 150 градусов, стало быстро 600. Вся эта батарея, все это взорвалось, перемешалось, и там началась неуправляемая ядерная не реакция. Причина, я сказал, первая, недоработка, все такие аппараты не должны допускать возможность людям туда вмешиваться. Если хочет мешаться, нельзя ему мешаться. Кстати, загорелась не только станция, там температура такая была, где-то 500-600 градусов что упало на лес, лес стал сходу высох, мгновенно. Так называемый желтый лес. Занялись, но его потушили сразу. А загорелась крыша, станция сама, этот реактор рядом с станция, станция сама высотой 60 метров, длиной 600 метров. С одной стороны два реактора и другой два реактора. И вот этот крайний тут взорвался. Вокруг начала гореть крыша. Крыша какая? Как на любом здании рубероид залить смолой. И вот эти горячие обломки графита, радиативных упали и загорелись. Пожарные затушили крышу. Но внутри котла продолжала реакция продолжала проходить неуправляемая ядерная реакция. Было принято через день, уже 1 мая, там было все из Москвы. В первую очередь были ученые кадры, те, которые э, легастов, ученые, которые эти, придумывали эти котлы. Они начали думать, каким образом остановить ядерную реакцию. Вот в эту дырку, которая образовалась в котле, начали закидывать специальный песок, доломит, свинец. А закидывать с вертолета, потому что рядом между двумя, нет указки, между двумя этими реакторами, третьим через стенку, труба 180 метров. И вот на вертолете летчики зависали и отстреливали мешки с этим. За 4 дня было перевезено вертолетами, они там вертолеты остались, вертолетчики делали 19-20 вылету в день. Как бензоцеп. Пили мы, пила крутится вот так, как гусеница. Вот так вертолеты летали. В Чернобыле, атомная станция называется Чернобыль, но от Чернобыля, города Чернобыля, до самой атомной станции напрямую 7 километров, а по дорогам где-то 12-13. Так вот вертолеты с окраины Чернобыля туда, их было 20 вертолетов, они непрерывно делали по 18-20 вылетов в день. И первые, первыми туда пожарные свое дело сделали, 6 человек умерло сразу от радиации. Они получили по 1000, они просто обгорели. И сразу погибли там, остальных забрали в Москву. Уровень радиации, вы, наверное, не все еще знаете, что такое. Где-то в районе станции там было около тысячи рентген. Но все были растеряны. Конечно, во-первых, все станции, все, что они строятся, строятся с определенной степенью защиты. И оно не должно никогда взорваться. Все, что, все, что не делается, человек не делает себя, что я сделаю, а завтра упаду в эту яму. Он думает, что он не упадет. Поэтому к этому не был никто ничего готов. Призвали людей, и уже через неделю там было около 40 тысяч человек. Есть такой закон во всем мире, и вы должны его знать, по охране труда. Никто, ни государство, ни работодатель не имеет права заставить человека делать опасную работу. Если человек считает, что эта работа опасная, он вправе ее не выполнять. Не хочу и не буду. Я не буду рисковать своей жизнью. Так положено по закону. Но во всех странах есть такой закон, что армия выполняет приказ командира. Это или опасно, или не опасно, не имеет значения. Поэтому все люди или большинство людей, которые были там, их одевали в форму. В этот полк, в нашем конкретном случае в Одессе, 22-й полк гражданской обороны, и они там работали как солдаты. Первую неделю, я говорю, это были неквалифицированные работы, это надо было мешки эти кидать. Летчики, вертолетчики, кстати, за две недели прошли практически все с Советского Союза летчики, привозили их из Чукотки. Все вертолетчики, потому что больше дня никто не выдержит. За день он получал полностью допустимую дозу. А допустимая доза облучения для всех, для любого всего мира установлена 5 рентген. Ну, сейчас Берри называется. 5 рентген это допустимые. А вообще мы получаем независимо, сейчас никуда не ходим, от полтора до двух рентген каждый человек получаете живот. Независимо. Допустимо нормально 5. В аварийных ситуациях разрешено 25 Б. Или рентген. Вот, получил 25 надо на вот, да, вот. Значит, больше нельзя. Все летчики получили наши за 5 дней, там тысячи их получили эти рентгены. Первый этап был, что делать, как остановить, чтобы этот взрыв, поскольку ядерный взрыв там осталось примерно 190 тонн урана, и он постоянно, на температура его повышалась, уже к 14 мая через эту дырку высота свечи, он горел, видно было даже днем, высота этой свечи была примерно 75-80 метров. Температура дошла до 1700 градусов. Возникла опасность, что вот тот, эта кастрюля, реактор, что он может от нагрева вот этой перекладины, которая стоит, стоит, упасть вниз, а под ним эта пустота в этом стакане, там примерно 9-10 тысяч тонн воды. Ну, где прорыва, вода зараженная. Быстро посчитали ученые, говорят, подожди, если он туда упадет при температуре 1700 градусов, вода мгновенно испарится, и вот этот котел весь, хоть там и весит он э, тысячу тонн, может быть, а может больше, его поднимет этот пар на высоту 800-900 метров. Оттуда он рассыпется, и лет 300 до Урала в Европе будет пустота. Надо выкачать воду и если он упадет, чтобы он хоть не взорвался. Как пробурить эту дырку? 7 метров бетона, когда рядом 800 рентген. Чем? Военные предложили направленным взрывом, не подошло, потому что может от взрыва может расшататься, упасть или перевернуться этот реактор. Шахтеры говорят, сделаем. Вот как как в то время делалось и как, в какие сроки, это я пример приведу, в какие сроки делалось. В 11 часов ночи идет совещание и говорят, говорят надо немедленно выкачать воду. Кто будет качать? Кто дырку делать будет? Шахтеры говорят, мы будем, мы проделаем. У нас в желтых водах, это под Днепропетровском, есть шахта, есть буровой станок. Мы его оттуда снимем и поработим. Сегодня 11 часов вечера они говорят, говорят, завтра в 10 часов дырка будет готова. То есть за то, чтобы там снять этот станок в шахте, кстати, там урановая шахта, и прийти сюда и продвигать дырку, им хватает меньше полсуток. Куда качать? Говорят, есть 3 километров специальная емкость. Трубы какие? В Черкасах есть трубы, трубопроводная бригада, нитка там эта есть. Какие? Надо только нержавейки. Где трубы нержавейки? Госплан, президент Госплана говорит, есть в Мы привезем. В 10 утра будут эти трубы. Самолетами. Летчик уже смотрит, где будет разружаться. В Чернигове туда роту солдат перегрузить на машины. Через Припять как будет. Мост поставим. Поставили мост. В 10 утра начали качать воду. Вот так быстро все делалось. 14 мая стало известно, что не будет дальше взрыва. Поэтому с 26 апреля по 14 мая шла не ликвидация последствий, а шла борьба за живучесть. 14 мая стало ясно, что не взорвется. И началась ликвидация. 14 мая началась ликвидация. Для ясности, чтобы вы понимали. Как люди участвовали? По-разному участвовали люди. В Чернобыле все были равные. Радиация, она невидимая. Человек не чувствует, что он уже может досу смерти. Людей. Вообще не знает, он облучается или не облучается. И все в одинаковых условиях. Если все люди были даже в одних условиях, то радиация, как водка, на каждого действует по-своему. Один человек Выпивает поллитра и нормально, а другой человек 20 грамм и пошел уже морду бить. Потому что он уже неадекватно мыслит. Что для вас полезно нужно учить? А полезно то, что работы, которые вам предстоит делать, а вам предстоит участвовать, надо не допускать прежде всего вот таких крайних случаев. В нормальных условиях человеку нет места для геройства. Все идет нормально, ходит туда, поезда ходят, машины ездят, пароходы ходят, школы работают, все. Но уже, допустим, ямы на дорогах, это уже нестандартная ситуация. Уже едешь на машине, уже тебе может выкинуть эту яму на обочину, может сломаться и так дальше. То есть все, все безобразия происходят, от, если где-то есть не так, как оно должно быть. И второе. Конечно, те, которые люди были там, они заслуживают чтобы... уважения. Но если, если участники войны, они все были под угрозой и видно, то Чернобыль вообще как-то замалчился. Ну что там был Чернобыль, с лопатой копал или в этом. Только в 25-летию Чернобыля позапрошлый год вот открыли этот стенд. Сегодня что такое Чернобыль? Мы все знаем, или вы все знаете, что есть саркофаг. Этот саркофаг строили в условиях сильнейшей радиации. Его строили на отдаленных то, манипуляторами, никто туда не подходил. Дальше. Он и проектировался по ходу. Начали строить, а потом проектировали. Дальше. Строили сначала стенку, а потом шахтеры рыли фундамент под этой стенкой. А стенка 7 метров толщиной. Ну, видел и знаю, как это делали жестяные опалубки. Натягивали туда танками на этих, и потом бетон заливали в эти... В, эти. А в это время шахтеры делали туннели, и эти туннели набивали цементом. Большая работа проведена. Там 360 тысяч бетонных плит как на аэродроме поставили вокруг станции, чтобы пыль не оседала. Сделали примерно 300 скважин для того, чтобы грунтовые воды опустить ниже. И они и сегодня работают. 6 тысяч человек там сегодня обслуживают станцию. Вот эти артизанские колодцы проделали, выбирают воду, в результате чего... Уровень грунтовых вод опустился на 80 метров ниже, сухая поверхность. Вокруг станции еще в то время сделали стенку в грунте. 32 метра глубиной, шириной метр, такая пила пилила этот грунт. И сделали бетонную загородку, чтобы радиация не делала. Я скажу, с первого дня сам удивлялся, что думаю, зачем такие работы делают. Вдоль Припять, там километры станции. Вдоль Припяти насыпали огромный вал вдоль всей припяти. Зачем? Дождь куда, идет, чтобы через этот песок смывает радиацию и чтобы она не попадала в припяти. И много других вопросов. Кидали ли людей на смерть или не кидали? Я скажу, что с первого дня ценили людскую жизнь. Много сегодня говорят то напрасно там люди делали напрасно, не надо было делать ту работу. Да, это была ошибка. Просто считались, до этого, до этой аварии, считали, что радиация упадет после атомной бомбы, возьмут, продезинфицируют ее, соберут этот грунт или там, и завтра можно вселиться. Думали, что через месяцев 4-6 вернутся люди туда. Это была ошибка. И половина людей всего на ликвидации участвовало примерно 800 тысяч человек. Можно было 400 тысяч не призывать, потому что они делали вот ту работу, которая оказалась невозможно. Сегодня этот конфомент, который построен, построен, он построен на разломах того. И не знает, как он, сколько будет стоять. Сегодня делает экуарку над ним, и то все оказывается, как бы тут. Но, кроме этого, там есть еще 800 могильников, куда сбросили технику, куда сбросили землю зараженную. Могильник представляет себе, где-то метра два с половиной, три земли насыпаны такой бугор высокий, выровняли его, этот бугор, чтобы вода не, на него не шла. Ширина его метров пятьдесят и длина метров сто, 150 пятьдесят. Окружили эту могильник бетонными вот этими блоками, шуфудаментами. И туда в контейнерах Которые мы мусор кидаем, такие только пластмассы. Наложили в два ряда. И сверху прикрыли плитами. И вот таких там 800 штук. Ее копать нельзя, потому что там у нас эрони. И работы там на то, чтобы привести порядок. И вам хватит, и вашим детям. Я хочу вас пожелать, чтобы вы никогда в такие ситуации не попадали. Но если вынуждены, то подумайте, что. Кто, если не я? Спасибо Леонид вам Дорогич, Вопросы? Да, так, давайте спасибо. мы поблагодарим, да, Леонида Доровича. Спасибо а, вам огромное. Спасибо. А, а, я, отвечаю, спасибо да, я хочу пожелать только одного. Здоровья. То, что они нахватали там вот эти дозы, о которых мы говорим, да, это действительно страшно. Здоровье, здоровье и здоровья, что мы с вами встречали здесь каждый год.